Вот, и я хочу кратенько изложить, как мы проводим эту работу, какие результаты, какие достижения, какие недостатки. Но перед этим я хочу отметить, я глубоко убежден, отсутствие взаимопонимания и цивилизованных отношений с партией «Совесть Украины», представляющей свыше 80% в составе, состава Венецкого совета не способствует нормальной политической и общественной обстановке в городе. Нас почему-то обвиняют, что мы подстрекатели, мы недоброжелатели, но это все не так. Мы жаждем благополучия венечанам. И ни в коем случае мы не агитируем ни против власти, ни против руководителей, чтобы правильно это все поняли. Убежден, что принятое решение бывшего и нынешнего правительства о возрождении жилищно-коммунального хозяйства полностью за счет народа является ошибочным при поголовной бедности. Более того, дало повод предприимчивым дельцам злоупотреблять своими служебными полномочиями при утверждении завышенных тарифов на коммунальные услуги и в организации производственной деятельности предприятий жилищно-коммунального хозяйства. Особенно это касается проживающих в домах службы, которых превышает 30-40 лет. И предложенный выход с положения, создание э, объединений со владельцами многоквартирных домов, это не выход из положения. Вы из-за отсутствия времени, я думаю, все могут согласиться со мной. Ведь развалюху невозможно содержать за счет народа может быть цель и правильная, но это ошибочное направление, и нужно искать пути совместного восстановления жилищно-коммунального хозяйства. Подтверждением сказанному является множество проблем, возникающих между органами местного самоуправления и горожанами в сфере жилищного коммунального хозяйства. Ну, я коротко не буду углубляться, каждый выступит. Это вот допустим такие проблемы. Заключение договоров, э, ревизия демовентиляционных каналов, э, ревизия э, контрольно-измерительных приборов, э, значит, учет выполненных работ, списание материалов, все это производится с большущими нарушениями законов. И к сожалению, мы как не бьемся. Нас не слышать. В ЖЭКе все передано на безоплатной основе. Это дословно, как в документах написано. Вот. Или в темчасовое коррестование тоже на безоплатной основе. Электростанция, которая новенькая, куплена, ну специально куплена, которая, сами понимаете, не один десяток тысяч гривен стоит. Вот нулевая, без износа, без амортизации передается этой частной структуре. Что они будут делать с этой электростанцией, ну вам понятно, мне тоже понятно. Вот для чего использовать. И вот только маленькая часть моей переписки с генеральными прокурорами, с одним потом со вторым приезжали с Генеральной прокуратуры. Комиссии 8 человек вручали документы, мы, областная прокуратура занималась, вроде как городская, милиция городская, милиция областная. И результат, конечно, такой же, как вот здесь сказал Владимир Васильевич. Нулевой. нулевой. Все нас называют людей, которые вот тут сидят, значит, невеличка. Група незадоволених піднімає тут шум і мешає працювати. А да. те рішення по возврату денег, сколько заявиться? Да. Значить, ну рішення питалися ми поровство по... да. было, є пока, не знаю, навірно і будет. Напрямую просто приписки, страшные приписки, работа выполнена вот, вот настолько, а пишут вот столько. Конкретно по ему, моему дому я только при работе в рабочей группе, которую э, создал э, бывший мэр Владимир Борисович Гройсман, на своем доме за 8 месяцев я обнаружил больше 25 тысяч. Приписок. И деньги были, были изъяты у населения, у жильцов. Частично они там были погашены какими-то работами. Конечно, их никто не возвращал. А половина до сегодняшнего дня нам прощена. А вот. какие суммы денег по решению суда вам уже должны вернуть? Ну, по решению суда, суда, до суда мы никак не можем дойти. Никто не хочет, ни милиция, ни прокуратура. В суд не хочет подавать, конечно. Да, и нам на 1 октября опять встреча назначена у городского прокурора, который сказал, я должен разобраться, потому что я новый прокурор, старый прокурор уволен, он занимался, а новый пришел, все с нуля будет начинать. Ну вот 1 числа месяц, как он взял тайм-аут, вот. И мы идем к нему. Так что насчет суда очень сложно. Нам говорят, ну подавайте в суд. Ну вы же знаете, что такое подать в суд на власть. Вот. Это трата здоровья, денег. Вот. И в результате будет ноль. Спасибо. Спасибо. Сегодня на превелике, жаль, не разумею, что вы не Є досить прості, я хотів би е, висказати свою думку, є досить прості рішення, вирішення, вибачте, за тавтологію, тих питань, з якими ми сьогодні живемо. Але, на превеликий жаль, ні владні структури, ні ЖЕКи не хочуть цим перейматися. Розумієте? Я приведу маленькі такі приклади. Е, я вже не був депутатом міськради, депутатами міськради були Володимир Борисович і Борис Ісакович Гройзмани. Я колись їх зустрів. Ми з ними були в нормальних відношеннях, хоча і зараз, в принципі, в нормальних. І я їм кажу, ось подивіться, я кажу, мусор множить на квадратні метри моєї квартири, неначебто мусор, він мусорить там десь, ну я не знаю, на свалці чи, по, сам, чи в моєї квартирі навіть де виносить. Мусорять люди, кажу, розумієте, треба це все зробити так, щоб, ну ви знаєте, вони послухались, мабуть послухались і зробили зараз. Хай бізнес це побудували, але це не суттєво. По-перше, нормальні помірковані ціни. По-друге, вибачте, мене порядок у нас, ну, я б не сказав, що у нас на, повивезки мусор якісь там безпорядки і так далі. Нормально. Сьогодні в нас інші питання випливають. От Я взяв недавно бумагу вже якісь стосовно перевірки цих демовентиляційних. І я ніколи раніше не цікавився цим, але зараз подивився якийсь коефіцієнт. Який друкується з правої сторони, множиться на квадратні метри нашого будинку і виходить суму, яку ми повинні заплатити. Звідки воно впало? Шановні наші керівники міста, держави, я звертаюся до вас і хочу запевнити вас, що ми з вами живемо сьогодні в час ринкових відносин. Я не займаюсь політикою. Я сьогодні мені вже майже 70 років, я не хочу нічим займатися, розумієте? Але я не хочу, щоб мене і моїх жильців лохів вважали. Що ми перетягнемо це все і заплатимо за все це. Дуже просте рішення. Ми живемо, я сказав, в час ринкових відносин. Ринкові відносини передбачають певну суму оплати, певні кошториси і так далі. Та ж сама демовентиляція. Хіба ніз я вже сказав, що один метр перевірки цієї димовентиляції коштує там одну гривню. Один квадратний метр прибудинкової території для прибирання коштує 5 гривень. Помножили і все, і люди, по крайній мірі, будуть знати, скільки нам треба платити щомісяця. Це стосується багатьох питань. Інше питання отримання інформації. Ми з вами всі платимо, платимо гроші, але ми не знаємо, за що ми платимо. Ви хоч хтось отримав кошториси? Ні. Отримували? Ні. Ви щасливі люди, якщо отримували. Ні. Я з цим питанням звернувся до ЖЕКу. ЖЕК, наш приватне підприємство Боку. Кажуть, дайте, за що ж ми заплатили. За згрібання листя, вибачте мене, 3,5 тисячі, майже до 4. За те, що 12 краників замінили, 4 тисячі. За те, що димовентиляцію перевірили, вибачте мене, там щось вроді її чистили, чистило, 777 гривень. Я їм кажу, дайте кошторис, на, на підставі чого, як, ціни образуються і так далі. Зробіть, хіба це так тяжко? Ні. Прийшлося звертатись до прокуратури, до нового прокурора, вибачте мене. Новий прокурор написав, що немає приводу для втручання прокуратури. Звичайно, я не залишу на цьому. Звичайно, я звернуся до обласного прокурора знову. Звичайно, я ці всі бумаги зберу і віддам, і копію відправлю генеральному прокурору в Київ. Я вам дякую на все добре. ЖЕО. <плес> И вот с этого все как будто и началось в нашей жизни. Если раньше говорили предыдущие ораторы, что пять лет уже в этом котле они варятся, мы варились в другом. То есть мы по, по возрасту зарабатывали деньги, обеспечивали семьи. А теперь пришлось обратиться лицом к этому ЖЕО. Так вот, что ЖЕО нам сделал, и для нас сделал, и с нами сделал? 19 месяцев мы не имеем покоя. Каждый месяц мы грыземся, как цепные собаки, с их представителями и требуем от них, от них разрахунки. Они нам их не дают они не дают нам, они упразднили периодичность предоставления услуг, они упразднили графики проведения, предоставления этих услуг. Они нет, нет структуры тарифа, складовых тарифов не мая. Об этом говорил антимонопольный комитет по нашим, после наших обращений, обращался и в 2010 году, то есть до наших обращений, и после, в октябре прошлого года, с листом рекомендации ЕЮ. Антимонопольный комитет обращался в Винницкий Горсовет о том, что э, вы убери, добавьте в 995 решение э, миско Конкому, добавьте, пожалуйста, складовый рыфу э, Уберите, пожалуйста, оттуда. Это, это разговаривает антимонопольный комитет с Винницким горсоветом. Пожалуйста, сделайте, да, вместо того, чтобы дать по заднице, как в свою очередь другим нашим олигархам, которых которые в антимонопольном комитете называют их. Так это же, говорит, хозяин Подолья. Я думаю, вы догадываетесь, о ком речь идет. Я говорю, так вот вы позволили ему стать, стать этим хозяином, не ударив ему по рукам. Один раз взял, ударьте по рукам, посадите, накажите, другому не будет повадно. Так вот, что я хочу сказать, э, что много было тоже исписано и в Генеральную прокуратуру, и в, в, этот, в антимонопольный комитет, в Держтин Задавал вопрос перед этим Виктор Васильевич Малиновский о том, что суды какие-то. Да, был суд, Держтин инспекция, по нашим заявлениям, таких заявлений было три. С таким, такой ответ я получила из Киева, из Держтин инспекции. О том, что да, будет проведена внеплановая проверка. В январе, в феврале проводится внеплановая проверка ЖЕО. По акту Держтин инспекции, акт у меня с собой, подписан следователем следственного управления, который сейчас ведет уголовное производство против горсовета. 1 апреля оно было открыто, опять-таки, по заявлениям наших горожан. Так вот, в этом акте Держтин инспекции, вот он есть, подписанный этим следователем. Здесь указана сумма 7 миллионов, гривен, 7 миллионов гривен ЖЭО неправомерно, неправомерно начислили мешканцам. При этом я в июне месяце, когда я с февраля просила ЖЭО, дайте разрахунки, чтобы я понимала, за что я плачу. Они не отвечали, они не реагировали. Хотя было, было собрание трехстороннее. Активисты города инициировали это собрание. Обратились с заявлением к, к председателю ассоциации старших по дому. Провели трехстороннее собрание. ЖЭО, горосполком и представители старших домов. Было порядка 30 домов на этом собрании. Подписи тех, которые были тогда. Вот они есть, эти подписи. И вот на этом собрание, это был июнь прошлого года, было принято решение и передано его, протокол этого собрания, и это решение было передано Гройсману лично о том, что скасует 25-е решение, потому что оно незаконное о создании топ же Это все идет с июня месяца. Хотя раньше по отдельности каждый из нас обращался в горосполком, что уберите этого монстра от нас. Он не имеет права морального, не говоря уже о материальном, начислять платежи, Потому что четко сказано в законе про жилищно-коммунальные услуги, что э, э, все услу все э, жилищно-коммунальные услуги предоставляются выключно при наявности договору и нарахування э, проводятся мешканцам выключно при наявности договору. Когда в июне месяце я принимаю, это моя гражданская позиция, для себя принимаю решение о том, что я перестаю платить ЖЭО. В сентябрі мене подають в суд. Но, учитывая то, що возник спор, э, я возразила, Я говорю, они не мають права, у нас нет договора. договору. Э, ухвала про э, примусове стягнення зміни та заборгованості була скасована. Теплокомуненерго. Яким чином вони нас обдирають на третю а то й на 50%? Чим більше вони води пропустять через э, лічильник. Тим більше ми будемо платити. От, е, значить, ми на 30% е, повинні зменшити газ е, в теплокомуненерго. Бо вони і здіваються над людьми і над економію газу. Як це є проблема зараз номер один. От, і останнє. От, ну, Ми вже е, слухайте, в такий е, час. Е, ну, электроники там и прочее. Раньше ж печатные машинки в сейфы прятали, номера были, что не дай бог кто-то анонимку найдут, на какой машинке печатали и все. Сейчас э, ну, э, свободно все. Вот. Но э, не зробить устройство для того, щоб не, снім... не знімати лічильники води гарячої холодної води, скільки можна ця різьба витримати, відкрутити, закрутити, затягнути і проще, коли треба буде міняти труби. Того, що ми сьогодні чули, ми розуміємо, що організатором, організатором комунальної мафії міста Вінниці є наша міська влада. Яка сьогодні... Приймає незаконні рішення, яка сьогодні покриває жеки, які займаються обдиранням людей. Це наш основний висновок з сьогоднішньої нашої наради. Я сьогодні хочу сказати про одне: ми хочемо одного, щоб нас чули, почали з нами спілкуватися і рахуватися з нами, і щоб сьогодні. Ми платили тільки за ті послуги, які ми отримали. Нам не, не потрібно платити за якийсь воздух, який сьогодні хочуть зняти гроші. Розкажуючи про те, що нам завтра треба буде міняти труби, ще нам щось треба буде, потім ці гроші підуть на то. Не треба про це казати. Сьогодні треба, особливо в такий час, коли сьогодні криза, коли війна йде, коли сьогодні. Корупція розпоясалася в, міс... в державі так, що немає вже куди діватись. Не треба сьогодні людей доводити до довідчию. Бо дійсно буде третій майдан. Дякую за увагу. Запрошую всіх вниз на перший поверх в зал. Дякую. Скажіть, нам про так як вона звідки вона про це Но как бы получилось, что мы создали общественную организацию ⁇ Голос народа ⁇ и голос народа начал заниматься защитой прав людей. И как оказалось, очень много проблем было в жилищно-коммунальном хозяйстве. Люди приходили с проблемами ЖКХ. И когда вот одна, пошел такой вал этих вопросов, то мы приняли решение о создании такой школы старших по домам. Вот вчера был юбилей, ровно 6 лет, как эта школа старших по домам уже работает. Э -э опыт огромнейший, который наработали люди, э -э они научились понимать э -э то, что происходит сегодня э -э в городском совете, какие решения, к чему приводят, решения городского совета имеется в виду, и каким последствиям они приводят. Сегодня они уже активными участниками являются судебных процессов по обжалованию решений исполкома, потому что, как сегодня утверждают все старшие по домам, что организатором, так сказать, всех их,

его нужно чему-то научить, чтобы он понимал, что это такое. Старший по дому, первое обучается, это что такое заказ на выполнение работы. Второе это что такое акт выполненных работ. Он его подписывает или не подписывает. Третье, как защитить свои права, обучаются в школе. То есть на самом деле школа дает очень много положительных, положительной информации. И Жекам... Получается, с каждым днем сложнее и сложнее заниматься приписками, якобы выполненных работ, ну и, естественно, и выставлением счетов завышенных. Чего же до ну успехи достаточно большие есть. Есть отмененные решения городского совета. Есть сегодня возвращенные деньги жильцам домов. Потому что ну, только лишь по, по ЖЭО одному, на 7 миллионов гривен незаконно полученных денег ставится вопрос о возврате. Другой вопрос, захотят ли они его возвращать, будут судиться, будут растягивать удовольствие, но в принципе мы все равно настроены на то, что деньги эти назад возвратить людям. Это с коммунальными предприятиями и с городским советом, которые принимают незаконные решения, которые позволяют ЖЭКам получать сверхприбыли незаконно. Ну, э, до Юры у нас где-то около 500 человек сегодня есть, э, которые э, работают именно э, активно старших по домам. Де-факто их может быть и больше. Как происходит эта они приходят, они приходят сами. Они, у нас есть каждый четверг в 5 часов старшие по домам приходят к нам на нашу школу. Они знают, что она проходит. Ну и э, обращается со своими проблемами. У того та проблема, у того та. Юридическая группа садится, разбирается с этими проблемами и таким образом э, находится истина.